из кризиса политического, военного, экономического, так и на национальном И, конечно, не наши комфортные отношения как с Западом, так и с Востоком, то есть включая Российскую Федерацию. Все равно мы должны быть на этап переговоров. Есть модель этого мы сегодня послушаем сценарий развития ситуации. Это послужит базу а, а, принципом для деятельности нового, нового руководства. Есть принципы, и эти знания не будут мы будем ставить вопрос в отношении их имплементации с позиции общественности. Если нет, будем ставить вопрос в отношении замены тех других ведомств, потому что они не способны это реализовать. То есть этот форум не только интеллектуальный, а этот форум практически, который даст именно модели действий и, конечно, будет понуждать и руководство страны для реализации таких планов. Я так понимаю, что много а, вопросов осталось. Да, то, что именно э, много тем связанных с э, деятельностью э, красных э, общин, вот, реализация их прав, их свобод, их э, возможностей для э, оставления интересов на местном уровне и на более страническом уровне. Эти темы еще не затронуты, чрезвычайно актуальны. Поэтому очень большие претензии и активность была в том плане, чтобы дальше продолжить форум. Вот, но и сектора, особенно гуманитарный, информационный, региональный, недостаточно освещены, это перспектива, которая будет рассматриваться на следующем этапе нашего форума. Мы ее сегодня не закрыли. Через несколько недель мы опять проведем, но уже в новом формате и под другим проблемам, которые актуальны для сегодняшнего дня. И еще один вопрос. В конце сегодняшнего форума выступал один из третий, который не был списком. Он выступил из Луганска, активист, который высказал очень интересное, очень интересное мнение и попросил вас быть представителем в переговорах с Украина. Да, это один из руководителей, так называемый батальон братства, это общественная организация, это руководитель батальона, который воюет за АТО. Соответственно, они Видят ситуацию на фронте, они видят проблемы в обороне, безопасности, вообще в целом, демократии, коррупции, которая присутствует как на военной сфере, так и в целом государстве. Они хотят эти вопросы жестко выставить, поставить перед президентом и попросили, чтобы я был один из координаторов такого движения. Я согласился. Всем спасибо. Спасибо.